Приветствую всякого попавшего на мой канал. Снова у вас Патриот, снова проблемка небольшая. В общем, появился стук при движении вперед, назад, неважно. Когда попадаешь задним колесом в ямку, в какую-нибудь по нашим хорошим асфальтам, происходит такой одноразовый бам. Вот. Звук не то чтобы сильно криминальный, но напрягает. Вот. Думал, изначально проблема в амортизаторах. Недавно ставил от ГАЗ-53 амортизаторы. Вот, назад. Думал, может, жесткие сильно или вылета длины не хватает. Нет, проблема не в них. Сейчас все покажу. Вот у меня в процессе скинул задний бампер, вывесил. Его вот на блоках стоит. Задний мост вывешенный сейчас. В общем, ситуация такая. Проблема однозначно не в амортизаторах. Вот они стоят, прекрасно себя чувствуют. Вот видно даже трубки тормозные в натяг. А у них запас хода еще есть. Печальное состояние сайлентблоков Ресор. Думаю, возможно они. Нет, погулял, так и так их покачал. Ничего такого криминального я не услышал. Устали, конечно. Под замену в ближайшее время. Кстати, пытался тянуть вот эти вот гайки. Усилие минимальное. Вот этой трещоткой особо его не создашь. И такое ощущение, подсорвал немножко вот именно эту гайку. Сейчас прихвачу на сварку, деваться некуда, чтобы не открутилось. Ну, это временная мера, естественно. Вот. Дальше буду думать, что делать. Потом смотрю, даже и думать на них не думал. Подушки, нижние подушки, крепление кузова к раме. Вот оно гуляет. Я думаю, видно вот на фото. О, да что я тут болт шевелю, шпильку эту шевелю. Вон она спокойно крутится от руки, без всяких усилий. Сюда на закручивание уже не тянется. Вот здесь временно сделал, чтобы не покупать лишнего. Вот, в любом случае их придется купить, поставить. Вот, но сейчас пока, чтобы удостовериться, в них ли проблема, положил вот эти вот шайбочки, которые срезал со втулок от амортизаторов ГАЗ-53. Вот он, кстати, номер, если кому надо, этой самой втулки резиновой. Ту верхнюю не знаю, провис там не критичный. Вот. Если дело в них, соответственно, это видео вы увидите. Если нет, ну, буду переснимать, буду думать, в чем именно проблема. Вот. Как прокачусь, отпишусь, в чем проблема. Да, еще раз. Тянуть их с очень небольшим усилием. Прям вот такой небольшой трещоткой и от руки, без всяких удлинителей. А то можно сорвать, будет неприятность. Ну, что сказать. Думаю, потому что это видео вы видите в сети, уже можно сделать вывод, что предположение все-таки было правильное. И вот эта вот доделка, вот эта вот неисправность, которая была обнаружена, все-таки была причиной вот этого стука. Так, пару слов о том, почему у меня не получилось дотянуть. И не стоит пытаться дотянуть ослабленные болты. Не, может быть, конечно, гайка открутилась, что маловероятно. Там пластиковый фиксатор, и что она просто так открутится, это очень маловероятно. Там металлическая втулка внутри подушки в самой. Она не дает затянуть ее дальше, чем можно. Тогда, когда подушка устала, села, назад ее уже, ближе ее уже не подтянешь. Вот, надо учитывать это, иметь в виду. Ну, буду покупать подушки. Заодно остальные тоже продиагностирую. Может быть, все устали. Пробег всего 60 тысяч. Машина 2014 года. Вот, вроде бы казалось, ходить еще и ходить, но ресурс по нашим дорогам, да и потому как ездим, не такой великий. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем таких вот легких путей решения. Спасибо.